Сказка, которую я вам сегодня прочитаю, это одна из сказок, которые я давно задумала написать по сказкам народов мира. Английские сказки, французские сказки, шотландские сказки, они все очень интересные. Я занимаюсь тем, что отбираю те, которые мне кажутся наиболее интересными, как-то их поэтически преображаю, кладу на стихи, перерабатываю. И вот одну из этих сказок я прочитаю вам сегодня. «Лесовички». Жил-был сирота на свете, крова близких нету, и чтоб как-то прокормиться, он пошел по свету. Долго он искал работу, голодом томился, и однажды его взору утром дол открылся. За долиной, взгорье с лесом, быстрою рекою, видит Янык, так он звался, домик там с трубою. С краю леса, за долиной, домик одинокий, и сидит там у порога старичок глубокий. И несытые, наверно, громко блеют козы из загона. Старичок же лишь роняет слезы. Подошел поближе Янок. Тотчас устрашился. Пусты старика глазницы, верно, глаз лишился. Говорит старик, отвел бы коз на луг зеленый. Да не видят мои очи, свет ли полуденный или ночь, мне все едино. Верую лишь в чудо. Только не придет мне помощь, видно, ниоткуда. Янок ласково промолвил. Вы меня простите, я охотно помогу вам делать, что скажите. Накормлю всех коз я вдоволь, пригоню их к сроку. Сколько трав в лесу прохладном падает без проку. Я беру тебя, мой мальчик, мне ты Богом послан, но молю я, не гоняй ты их к далеким соснам, что на горке, у опушки, не гоняй ни разу, а колдуют лесовички, вынут оба глаза. Янок гонит коз зарею, к вечеру приходит, только к соснам у опушки стада он не водит. Но однажды он подумал, проку что бояться? Там трава сочней, и лучше к соснам перебраться. Три прута себе срезает Янок у лозины и к опушке выгоняет стадо из низины. Солнце луч сквозь кроны светит, стадо в травах бродит. Вдруг из леса на опушку девица выходит. Бело платье, черен волос, по плечам струится, как шипы глаза колючие и длинные ресницы. Здравствуй, милый пастушок, Бог тебе в подмогу. Хочешь яблок? Их сегодня уродилось много. И, сказав так, протянула яблоко румяна. Но узнал коварство Янок и сказал упрямо, «Благодарствую, девица, я за угощенье, но хозяин мой имеет сад на удивление. Там наелся яблок в волю, больше бы не влезло». Рассердилась девица и тот час исчезла. Но минуты не проходит. Уж пред его взором девица, что краше прежней, ликом и убором. Здравствуй, милый пастушок, и Бог помощь делу. Глянь, какую розу я нынче приглядела. Ароматно и красиво. Ты ее понюхай. Но узнал коварство Янок
и сказал ей сухо: «Благодарствую, девица, я за подношение, но хозяин мой имеет сад на удивление. Розы там куда красивей, нюхал их немало». Рассердилась девица и тот час пропала. Но минуты не проходит, уж пред ним предстала та, что прежних красотою нежной затмевала. «Бог пастух тебе на помощь, парень ты пригожий, густо кудри припадают к щек румяных кожи. Дай тебе их расчешу я, ты задремлешь сладко, я же песню напою для тебя украдкой». Тянет к Янику девица руку с гребнем частым. Тут он выхватил свой прутик, думает, час настал. По рукам ее хлестнул он, белым, как из теста. Она в слезы и не может двинуться ни с места. Только Янику не жалко злобной лисовички. Прутиком ее связал он, тут как тут сестрички. Просят, слезно умоляют пленнице дать волю. Тут сказал им хитрый Янык: «Что же, я позволю. Развяжите только сами, вы ее нисколько, помогать вам не намерен. Радуйте, да только руки нежные не могут справиться с узлами». Янык тут хлестнул обоих тонкими прутами и связал. Вот и попались лисовички злые. И что мочи побежал он через луга густые, где за лесом, за долиной домик одинокий, и сидит, где у порога старичок глубокий. «Дедушка, идем со мною, Бог нам да поможет. Я нашел тех, кто глаза вам дать обратно сможет». Поспешили к лесу оба, скрылись с глаз избушка. Перед ними возле сосен вот уже опушка. «Янык к первой лисовичке, возврати чужое, или тело твое будет принято водою». Волны плещутся о берег, что высок, отвесен, вмиг возьмут того глубины, будет кто нечестен. Под горою, над рекою, свод пещеры низок, и туда пошли все трое, радостный миг близок. Там, в пещере, целой грудой много глаз лежало, черных, голубых, зеленых, и больших, и малых. Выбрала девица пару прямо сверху горки. Но как только дед их вставил, то заухал горько: «Ох, беда мне, да и только! Нету моей мочи! Одних сов я ими вижу, не мои то очи». Пенные сомкнулись волны над девицей с плеском, и опять их гладь спокойно чуть рябится блеском. Янык к лесу по тропинке, путь его недолог, до опушки над травою, где зеленый полог. Ко второй он лисовичке: «Возврати чужое, или тело твое будет принято водою». Волны плещутся о берег, что высок, отвесен. Принимают тех глубины зол кто и нечестен. Под горою, над рекою, свод пещеры низок, и туда-то идут трое, радостный миг близок. Выбрала девица пару изо второй кучи. Только этими глазами видел дед не лучше.
Ох, беда мне, да и только! Не мои то очи, лишь волков одних и вижу. Больше нету мочи. Пенные сомкнулись волны над девицей с плеском, и опять их гладь спокойно, чуть рябится блеском. Яна к лесу, по тропинке, путь его недолог, до опушки над травою, где зеленый полог. Он к последней лесовичке. Краток будет век твой, коль отказом или обманом навлечешь ты гнев мой. Волны плещутся о берег, что высок, отвесен. Принимают тех глубины зол кто и нечестен. И они к пещере тайной снова поспешают, сотни глаз насильно взятых, где на них взирают. Выбрала девица пару из последней кучи, но и этими глазами видел дед не лучше. Ох, беда мне, да и только! И уж нету мочи, только рыб в воде и вижу, не мои то очи. Рассердился Янок страшно. Злости не скрывая, он хотел девицу сбросить, криком не внимая. Но взмолилась лесовичка, обещая свято сделать все, что не попросят, и вернуть, что взято. Пару глаз тотчас достала из глубины груды. Только дед себе их вставил и воскликнул: «Чудо! Вновь мои глаза со мною! Счастлив, как я, Боже!» Янок, злое победивший, радостен был тоже. С тех пор счастливо зажили оба, как хотели. Сыр старик варил, и после оба его ели. Коз пас Янок и под вечер к дому возвращался. И никто хотеть капушки больше не боялся, потому что лесовичка жить далеко стала и уж больше на то место носа не казала.